Иногда мне хочется тормознуть у твоего дома, выбежав на холодный асфальт, дергать ручку твоей двери, набирать тебе лихорадочно, испугавшись грома, но в голове кто-то отчетливо шепчет: «Не бери». Иногда мне хочется напиться и к тебе сорваться, ждать на крыше дома, где любили встречать рассвет, укутаться теплым пледом и остаться. До трех ночи ждала. Боже, какой бред! Позвонить твоей теперешней, накричав: «Ты ему не подходишь! Ни цвет глаз, ни волос, ни твоя фигура! И вообще ты за нос его водишь!» Но внутренний голос отчетливо положит на лопатки: «Успокойся, дура!» Заснул в обнимку с Мишкой в твоей рубашке. И какого черта ты ее оставил? Недопитое вино в твоей чашке. Поссорились, наверное, тобой, без правил. Сегодня я умышленно проеду мимо твоего дома. Сожгу рубашку, не нужна она, знаю. И как бы память не